находится большинство из них переживает большая страх. Поэтому мы пригласили вас на круглый стол, чтобы увидеть, посмотреть, пообщаться и переговорить о том, насколько наша республика готова к новым вызовам, какие у нас вызовы будут, потому что очень много фейковой информации, откровенного вранья, очень много того, что готовится нашими, можно быть, смертными противниками, и это запускается в информационном поле и приходит даже вот, скажем так, наших старших друзей, которые не разбираются в интернете и отправляют вот то, что заготовлено противниками. Да? Поэтому здесь будем мы с вами здесь общаться. И у нас в правительстве тоже всем хочу большое сказать нашим экспертам и членам правительства, народным депутатам, которые участвуют. И первое слово нам надо дать Антонине Борисовне, представителю нашего Государственного комитета против новой политики. Она должна в 5:30 тоже участвовать в заседании оперативного штаба, который создан при зампреде Никифоре Михаила Викторовича. Поэтому давайте мы, наверное, заслушаем сразу Антонину Борисовну Винокурову. Пожалуйста, она выключена. Включите и звук, пожалуйста. Видно, холодно. Добрый день, уважаемые участники совещания. Может быть, я включу слайды, чтобы легче было воспринимать информацию, постараюсь быстро. Да, конечно. Да? Там включите, пожалуйста, слайды. Ну, надо нам с вами всем понимать, что не дают право пока. Надо нам всем понимать, что цены на, в частности, на продовольственные товары и тем более на непродовольственные товары у нас не подлежат государственному регулированию. Тем не менее, в законодательстве есть некоторые, разрешают включить. Хорошо. В законодательстве есть некоторые особенности, связанные с тем, что мы являемся регионом крайнего севера, и нам дано право утверждать не цены на продовольственные товары, а именно торговые надбавки, то есть затраты магазинов и транспортные расходы, затраты баз, октовые надбавки и розничные надбавки. И, конечно, мы это делаем не на весь спектр продуктов питания, а на определенный перечень. И хочу сказать, что раньше этими полномочиями у нас занимались органы местного самоуправления, а с января этого года у нас создано учреждение тарифное агентство, и мы взяли эти полномочия, были внесены инструментом изменения в действующий закон наш республиканский, и мы взяли эти полномочия на свой уровень, и теперь на местах этим у нас занимаются так называемые тарифные агенты. И хочу сказать, что перечень у нас очень разношерстный регулируемых видов продовольствия. Вот, например, в городе Якутске это только 13 наименований товаров на розничные надбавки, а максимальные у нас в Жадаре 29 наименований. Вроде бы рядом, но вот такая огромная разница. Это из-за того, что именно вот регулировалось на местах. В Микино-Кангаласском области, который нас больше всего тоже интересует, продуктовые базы, там 28 наименований продуктов, значит, утвержденные торговые надбавки. Если сравнить перечень регулируемых надбавок, то вот есть постановление правительства 530 Российской Федерации, согласно которому написано, что если в течение 60 дней в субъекте происходит удорожание лезвия, то они могут сами ввести регулирование уже цен конечных, да? Ну, таким правом еще правительство ни разу не воспользовалось. Вот в этом перечне 24 наименования. Мы сейчас планируем все-таки пересмотреть перечень, чтобы был более-менее единый подход по всем муниципальным образованиям. И по городу Якутску, допустим, будем предлагать предпринимательскому сообществу увеличить этот перечень, а в остальных, ну, по крайней мере, сохранить то, что есть, учитывая текущую ситуацию. Теперь, как мы работаем, да? Мы работаем, еще надо понимать, что мы как надзорный орган, мы не имеем права сами идти и начинать проверять магазины.
Нам нужны жалобы граждан, оформленные жалобы граждан. Только они нам дают право идти и делать какие-то проверки. Поэтому мы каждый раз, когда такая ситуация наступает, в 2014 году, в 2020 году, когда пандемия была, мы везде, вот, в средствах массовой информации выступаем, говорим, что мы открываем работу горячей линии, общий номер, единый номер республиканский 122, а также есть наш рабочий 508-026, есть и сотовый 8-984-118-01-05, где у нас есть WhatsApp, Telegram, и туда можно все отправлять. То есть человек должен в магазине снять чек свой, и желательно, чтобы адрес магазина конкретный, название, и отправить нам и сказать, что произошло там повышение цен. Да? И только после этого мы имеем право возбуждать дела об административном правонарушении, и причем сначала мы запрашиваем материалы, да, по какой цене этот предприниматель закупил этот товар и по какой юрисдикции, и проверяем их на наличие административного правонарушения. Если правонарушение будет доказано, то мы рассматриваем это дело, и какие у нас есть штрафы. На индивидуальных предпринимателей это 50 тысяч рублей, и на юридических лиц в размере двухкратного размера неоправданно полученной выручки. При этом надо сказать, что если жалоба человека будет, допустим, одного человека сегодня допустим, на муку, а завтра другого человека на этот же магазин на другой товар, то это уже будет два административных дела, и можно уже и два раза штрафовать, и количество штрафов не ограничено. Вот такие у нас меры, поэтому мы сейчас полностью задействовали свои горячие телефоны и наши тарифные агенты. Вот сейчас тоже люди говорят, сами не сидите, сами ходите. Конечно, ходим. Мониторинг сейчас объявлен, ходим мы 2 раза в неделю. В понедельник и четверг мы смотрим, и во вторник и в пятницу уже накручиваем все полученные данные и предоставляем отчетность, начиная с главы, и в Москву отправляем, и в штат отправляем, и в юридическим конкретом. Ну вот, последний мониторинг у нас был в воскресенье и в субботу у нас было в городе Якутске и в Нижнем Вестяке в связи с ситуацией, и в понедельник у нас была обследована вся республика, райцентр имеется в виду. И вот в этот момент цены у нас нормальные, большого движения мы не видим. Но сейчас пойдем уже завтра, второй мониторинг, и там уже будем сверять данные воскресными датами, с понедельничными данными. И если там увидим какое-то повышение цен, то начнет опрашивать документы, обоснования, и если есть нарушение, то заводить административные дела и штрафовать. Есть еще один нюанс. У нас торговые надбавки утверждены в процентном выражении от цены закупа. И если цена закупа сильно растет, то как бы получается, что на такой же процент растет и надбавка сама. То есть магазин как будто бы у него, если закуп произошел на дороже на 50%, как будто транспортные расходы и содержание магазина тоже выросло на 50%. Конечно, такого не может быть, поэтому мы и раньше это делали в 2014 году еще с органами местного самоуправления, когда они этим занимались. Но там подольше пришлось с ними работать, потому что они не принимали решения. А сейчас в связи с тем, что мы сами принимаем решения, мы можем здесь очень оперативно принимать меры по снижению размера торговых надбавок по мере роста закупочных цен. То есть, если, допустим, на 50% вырастет закупочная цена, это не означает, что конечная цена должна вырасти на 50%. По нашим расчетам, учитывая то, что вырастают проценты кредита, учитывая в целом удорожание затрат магазинных транспортных расходов, ну, можно повысить в пределах 30%, по крайней мере, мы расчеты сделали. И такую матрицу мы сейчас сделаем по всем товарам и будем оперативно принимать решения по снижению торговых надбавок и по их соблюдению. Вот такая главная задача, такая работная карта работы у нас. Спасибо вам за информацию. У кого есть вопросы, может быть, по ценам? Давайте тогда передадим слово Виктору Николаевичу, вице-спикеру. По нефтепродуктам проверяете или нет? Почему такие баснословные? По нефтепродуктам. По нефтепродуктам у нас монополистом является Саханнефтегазбыт, и он свои цены именно согласовывает на совете директоров, утверждает.
А торговля надбавки мы смотрим и на нефтепродукты в том числе делится на Арктику и на Центр. И свои вот эти планы по повышению цен, они всегда с нами согласовывают. Поэтому здесь такого ежедневного или там еженедельного мониторинга не требуется. Мы всегда заранее знаем, и они в этом году повышали цены только на кислотные на 8%. На бензин у нас она еще не повышалась. И как вы считаете, обоснованные цены вот такие высокие? Конечно, обоснованные, мы согласовывали эти цены. Мы смотрели все эти. Ну, мало ли что согласовывали. Вообще, логика есть обоснованные. Логика, конечно, обоснована, потому что растут цены поставщиков. И Цены поставщиков растут. Давайте все-таки, спасибо. На продовольствие, на КСМ у нас надбавки утверждены в суммарном размере, то есть прямо в рублях за тонну. Поэтому здесь они не зависят от повышения цены. Спасибо. Я думаю, с нефтепродуктами все понятно. Давайте все-таки передадим слово Виктору Николаевичу Губареву, вице-спикеру Елтумена. Я поприветствую всех сегодняшний разговор нашим. И хотел бы вопрос все-таки задать Госкомцену. Как вы считаете, насколько сейчас будет взлетать инфляция? Если сегодня мы бюджет формировали, исходя из 3,5 инфляции, а на сегодня уже 11%, с принятием ключевой ставки национальным нашим банком на 20%. Насколько возрастет инфляция? Ну, вот ваша точка зрения. Мы сейчас говорим о торговых надбавках, но это уже... У нас Минэкономики Да, есть. вот насколько, сейчас взлетит инфляция. 15, Знаете, 20. такие прогнозы я дать не могу. Я тарифный орган, который утверждает и говорит, Я просто хотел спросить пример. Экономики тоже. Хорошо, ладно. Ну, я вопрос тогда всем. Вообще, отсюда мы не уйдем, если говорим сейчас об экономике. Но я бы хотел, вообще-то, наша тема разговора сегодня внешнеполитическая ситуация и влияние на экономику. Ну, это, конечно, узкий вопрос. Не только на влияние на экономику, на всю нашу жизнь. Нужно понимать, изменится жизнь. После сегодняшних ситуаций, которые изменятся, я бы хотел несколько таких выводов сделать, очень коротко. Ну, первое. События не происходят сами по себе. Это все решения правительства, гражданского общества и так далее, они или правильны, или неправильны. Они приведут к положительным результатам или нет. Поэтому вот вывод такой, что с развалом нужно понять. Первый вывод такой. Никогда Россия, Советский Союз не воспринимали дружественной стороной. Никогда. Это было и в Великой Отечественной войне. Это было и до Великой Отечественной гражданской войны. Это информационная блокада, вооружение и так далее. Никогда. Всегда была цель развалить Советский Союз, первое в мире государство, народное государство. И всему это было всегда, значит, подставлено США, Запада, многих наших недружественных стран. Исчез, развалили вообще Советский Союз не по воле государства. На референдуме 72% проголосовали за сохранение Союза. Наплевали на это, я извиняюсь за эти выражения, наплевали и подписали договор о создании государств Содружества. И разделили всех по национальным квартирам. 90-е годы. Поэтому второе. Цель была следующая. Следующая цель. Все сделать для того, чтобы экономику развалить, подчинить ее правилам зарубежным. Ну, перешли на капитализм, либерально-рыночную экономику. Но цель была одна. Советский Союз не исчез, я слова не говорю, но развалили. Следующее – развалить Российскую Федерацию. И был выбран путь национальный. Подыграли Кравчуку, Ельцину, Горбачеву, Кучме, Кравчук, Шушкевич в Беларуси. Подыграли. И началась уже другая политика, которая была нацелена, у них открыто записано, Российский Союз, Россия должна быть разделена на национальные квартиры, на несколько территорий, которые будут потреблять
значит, поставлять рынок и сырье на зарубежье. И этому была всегда посвящена политика. Но если и были выбраны самые болевые точки, я не говорю о всех оранжевых, там, тюльпанах революции, роз революции и так далее, но было выбрано, поставить самую главную задачу бить стержень, развалить российское государство, построить Украину, украинский народ и Российская Федерация как стержень нашей государственности. Киевская Русь, Россия оттуда начинала, развалить. Нужно сказать, Украина до 90-х годов входила в пятерку самых развитых стран мира. Самых развитых. По всем показателям Российская Федерация была тоже впереди везде. Надо бить на это, развалить. Зерно Российской Федерации и Украина поставляли на мировой рынок 25% потребностей зерна. 25%. Четвертая часть всего. А сегодня посевной, я не знаю, что там будет. Там будет голод на Украине. Никто посевной не занимается, в том числе. И все начали, значит, один переворот за другим. Но Донецкая республика, Донбасс, так называемый Донбасс. Мы говорим Донбасс, это две области. Донецкая область и Луганская область. 8,5 миллионов человек было. Было там, проживало 52% украинцев, 42% русских. И Донецкая, Донбасс, вот эти две области, входили в самую пятерку по всем показателям СССР. По всем показателям. И промышленные, и социальные, и все вопросы. Там, ну, такая была промышленность. Все же там было, скали дело. Поэтому нужно было построить, развалить и привести правительство, которое была антисоветская, антирусская, русофобия, поссорить эти два народа. И вот это на сегодня это вылилось уже в такую ситуацию, когда дальше нельзя было садиться на переговоры, слушать эту ложь, эту болтовню со стороны Запада. Значит, и милитаризация уже такая, что все поступало к границам Российской Федерации. Страны НАТО, вооружение. Поэтому Донбасс один из первых понял, что переворотом, ну дайте мне еще 2 минуты, ну что мы будем говорить о ценах, если нет, самая суть. Я извините меня, пожалуйста, прошу, да, 2 минуты, я постараюсь очень коротко. Просто логику, которую мы должны представлять. Ну, во-первых, те события, которые приняты сегодня, они очень объективны. Я не скажу своевременно. Это нужно было признать Донецкий, Донбасс, ДНР и ЛНР нужно было несколько лет назад принять. Когда Майдан, переворот произошел в феврале 2014 года, пришло к власти, нацисты пришли, фашистские режимы, запретили русский язык, запретили вообще, пребывание русских там было как люди второго сорта. Там запретили коммунистическую партию, все свободы. Вообще людей начали уничтожать просто. И уже поняли, что дальше Донецкая Народная Республика уже в феврале приняла акт и декларацию о суверенитете в 2014 году. И предложили, они не сразу говорили, что суверенные республики, говорили, нужно, значит, автономию предоставить и те требования выполнить, прекратить эту национальную, прекратить издеваться над людьми, ничего не получилось. И уже 14 мая приняли на съезде, приняли конкретно о создании независимых государств Донецкой Народной Республики и Луганской. После того тоже предложили провести выборы свободные, дать автономию больше, не пошли на это. Власти, ну это уже нацистские власти уже были на Украине, развернули гражданскую войну, которая шла 4 месяца. В результате ее погибло более 20 тысяч человек. Я сам видел, какие кладбища, видел, сколько погибло, сколько разрушений. Наша республика одна из первых вообще-то, которые начали в 2014 году, ну не одна из первых, но вообще очень активно начали заниматься гуманитарной помощью. Мы не равнодушны. Наша Якутия, она всегда настолько, значит, неравнодушна и всегда приходит одна из первых там, где случилась беда.
У нас 75 тысяч работало украинцев в 95 году. 75 тысяч. И сегодня очень многие там работают. Поэтому оказывали гуманитарную помощь. Компартия Российской Федерации уже выступала. Нужно принять никакие меры, значит, не действуют. 8 лет им нужно было выиграть время. Если мы говорим сегодня, 12 лет было пацанам, 12 лет в 2014 году, через 8 лет ему 20. И сегодня основную силу представляют, которые сопротивление, они им такую мотивацию сделали, действительно их так воспитали, трудно сказать воспитали, как вбили им антисоветскую пропаганду, антироссийскую, что действительно Россия – агрессор, что они, вот такая у них мотивация. Вооружили их. И остальные сегодня такая угроза наступала. Поэтому те меры, которые приняты были, значит, президентом Российской Федерации на основании многих обращений, Центральный комитет партии подготовил обращение о признании республик суверенных ДНР и ЛНР. Это обращение поддержала вся Государственная Дума. Президент принял решение о договоре содружества, принял решение о, значит, оказании вооруженного, вообще оказании всей помощи, договор о дружбе и самозащиты. И потом было принято решение о проведении военной операции. Но все это объективно. Дальше терпеть было нельзя. Поэтому поддержал народ. Сегодня по экономике. Вот переведем, да, что у нас делать. Ну, давайте назовем некоторые цифры. Товарооборот сегодня, товарооборот нашей республики, внешний товарооборот, составляет 5 миллиардов долларов. 5 миллиардов долларов. Самые большие экспортные, значит, взаимоотношения у нас Соединенные Штаты 33%. И действительно санкции, они сыграют роль. Это бриллиантовый сейчас наша Алроса в труднейшем положении, как они будут реализовывать сегодня свою продукцию бриллианты, на ней действительно сейчас через какие-то третьи страны напрямую они все заблокируют. Это раз. Второе, да, наверное, не представляли, второе по экспорту, вторая сторона это Польша, 23%. Это и самолеты, Л-410, которые уже сегодня они отказались, заморозили этот договор о производстве самолетов, значит, Чехии. Это Польша и технику оттуда получали. Ну, Китай там 13%. Поэтому, значит, это непосредственно скажется. Но самое, начать с того, что Центробанк, значит, ключевую ставку 20%. Нужно за все кредиты сейчас платить 20%. Если было 9,5%, сейчас 20%. Соответственно, цены взлетят просто. Непосредственно многие сейчас потеряют свои контракты, договора, которые нельзя выполнять. И, конечно, я бы не назвал ошибкой, которая, значит, руководство в те или иные периоды, там, Гагаровское правительство, Ельцин как президент. Я, значит, не могу сказать, что многие вещи не понимаю. Но, тем не менее, сегодня, я не знаю, как будем дальше говорить, но авиационную промышленность развалили. Авиационную промышленность полностью ее, значит, остановили и думали, что все, летать будем на Боингах и так далее. Сегодня остановили. Летать я не знаю, 4 Боинга у нас сегодня практически уже не имеют права летать. Дальше как мы будем эксплуатировать, не знаю. Вот мало авиации нет. Вопросы 70% иностранного капитала уже владели участники учредительных руководстве компаний самых ведущих. Поэтому говори, что сегодня нужно решать, конечно, вопросы развития нашей отечественной экономики. Виктор Николаевич, мы вам обязательно еще слово дадим. Хорошо, спасибо. Я еще раз хочу сказать, подчеркнуть и сказать, что много сегодня спекулируют на том, что вот война. Кто против войны? Скажите, кто против войны, как русский народ? Да никогда же он никого не нападал. Кто? Ну как можно быть равнодушным, если сегодня убивают русских, не только русских, своих, тех же украинцев убивают. Нацистский режим пришел, он не остановится. Поэтому другого выхода нет, как оказать вообще-то силы их заставить перейти к миру. Условия конкретные. Вот на переговорах уже мы не знаем конкретно, как переговоры.
Ну, условия такие. Признать Крым официально, признать ДНР официально, признать, значит, ДНР официально. Украина, если это не сделает, то никаких переговоров дальше нельзя. Украина должна объявить нейтралитет, прекратить милитаризацию своей страны, прекратить. Вот эти условия. Если они не выполнят, я сомневаюсь, что они их выполнят, тогда остается все-таки решить вопрос. Извиняюсь, просто на совещание спешит исполняющий обязанности министра Карпушев Максим Геннадьевич, он на совещание спешит. Вы еще с нами, да, Максим Геннадьевич? Максим Геннадьевич Карпушев. Уже, наверное, ушел. Ну, извините. Ну, давайте пойдем дальше. Да, ну, хотелось бы, конечно, нашего представителя Министерства предпринимательства услышать, потому что вот Ирина Борисовна сказала, что у нее такая деятельность, что она контролирует, и если мы будем все время за наших предпринимателей будем штрафовать двухкратно, может быть, на 50 тысяч рублей за каждый, а они не смогут сейчас получить кредит, который за 22% трудно кредит получить. Это только сумасшедший. Они сейчас продадут эти остатки, и куда им делать? Что делать? На эти вопросы хотелось бы нам, конечно, услышать ответ от Министерства предпринимательства, от нашего правительства, как они будут поддерживать наших предпринимателей, малых предпринимателей, что они делают. Мы этого не знаем. Общественная палата ни одного нашего члена ни в одном оперативном штабе нету, почему-то никто нас не пригласил, почему-то. Этот вопрос буду ставить, конечно, перед руководством института. Вот, чтобы это не было так, что они кто-то там, чиновники сидели, сами приняли и что-то там решили. Это, конечно, должно быть открыто. Мы все сейчас в одной лодке, коллеги, поэтому мы все должны искать решения, чтобы эти решения были наиболее близки к народу и чтобы мы вместе нашли выход из этих ситуаций. Вот. И также вот, Виктор Николаевич сказал насчет вот этих санкций, я все равно думаю, что мы живем все-таки в капиталистическом мире. Еще Карл Маркс сказал, что нет такого преступления, на которое не пойдет капиталист ради прибыли в 300%. Поэтому наши зарубежные коллеги, я думаю, что нам надо переждать, быть сильными, и ради страна наша очень богатая, таких ресурсов нигде нету, и ради вот этой прибыли они все равно будут когда-нибудь, и все равно это случится, и они придут к нам со своими деньгами, чтобы получить то, что у нас есть, скажем так. Поэтому здесь, наверное, надо нам всем быть вместе и вот сейчас услышать то, что делается со стороны правительства, и какие шаги будут для того, чтобы мы смогли пережить вот эти трудные моменты, потому что Россия всегда была, и Россия всегда будет, и не такие у нас были кризисы, мы все переживем. Так, у нас Николай Михайлович. Виктор Николаевич, вопрос задать? Да, конечно, пожалуйста. Виктор Николаевич, у вас ваши соратники по партии же есть в других странах? Как-то вы с ними общаетесь, в смысле, центральная ваша власть, и какая у них позиция вот по этому вопросу? Я вам скажу, что мы, в принципе, знаем официальные заявления Китая, Венесуэлы, Вьетнама и других стран, которые сегодня поддерживают решение о суверенитете и принимаемых мер принуждения к миру на Украине. Поддерживают. А Западная Потом- Европа? Потом, значит, и в западных странах, в том числе, несмотря на эту галкеру сегодня такую живую пропаганду, это страшно идет пропаганда. Сейчас уже начали интернет отключать. Вы знаете, американцы могут вообще за счет сегодня контроля над всем интернетом прекратить всю эту достоверную информацию. За счет вообще-то левого движения в странах удается сегодня, значит, вести работу и в Соединенных Штатах Америки, и в Англии, и во Франции. Там тоже есть и коммунистические партии, и в Германии в том числе, левопатриотические. Там Германия запрещена коммунистическая. нет, Там запрещено и на официально Украине. запрещено. Я Нет, говорю, есть Германия левопатриотические, ну что ты ладно. Левопатриотические силы есть. Есть, которые поддерживают политику сегодня Российской Федерации. Да, это должна делать. Да.
Запрещена партия на Украине. Вот здесь надо больше говорить. Виктор Николаевич, да давайте Поэтому, вашу- нет, да, поэтому сегодня за счет Поддерживает политику авторитета Геннадия Андреевича Зюганова, за счет авторитета партии, вот Новиков выступал на международных конференциях, сегодня выступает и в Евросоюзе. Так что Мельник у нас возглавляет российско-китайскую дружбу, комитет российской. Сегодня очень большое значение имеют его патриотические силы и Россия, которая воздействует через свой авторитет и левое настроение в западных странах. Николаевич, давайте вашему коллеге слово передадим. Юрий Михайлович Николаев, председатель комитета по бюджету. Еще бы Тумана. разрешили в Германии. Юрий Михайлович, вы слышите нас, да? Да, уточняющий. Давай уточним некоторые вопросы. Ну, ваше мнение о сложившейся ситуации, Скажите, что там электронное Вася, голосование да. запрещено. А у нас денег в бюджете, как будет бюджет чувствовать себя в этом году? Завтра как раз собрание. Уважаемые коллеги, славянские. ну, там Виктор Николаевич, по-моему, выступает, там, да? Нет, он закончил. Вам слово. Коллеги, ну, ситуация на самом деле, мы и отсюда даже видно, да, ситуация сложная. Ну, в целом, я так понимаю, указ президента Российской Федерации уже есть, и правительство, как исполнительная власть Российской Федерации, готовит меры по поддержке определенных направлений. Ну, в Республике Саха-Якутия такая комиссия, я тоже слышал, что создается, и она будет в составе, включать, по крайней мере, народные депутаты будут присутствовать. И потом уже после утверждения этих мер будут приняты финансово-экономические как бы, телодвижения. Да? Ну, на сегодня бюджетный комитет уже засчитал, правительство нам пришло проект корректировки бюджета Республики Саха-Якутия, в котором у нас доходная часть увеличилась на 6 с копейками миллиардов рублей, а расходная часть увеличилась на 34 миллиарда рублей, за счет остатков 2021 года, и составляет 305 миллиардов рублей. Ну, долговая политика у нас, в принципе, очень прозрачная, и она поддерживает Министерство финансов Российской Федерации на конец 20, ну, на начало 2023 года верхнюю планку государственного долга собирается снизить еще на почти 4 миллиарда рублей. Это приветствуется, и мы это готовы. Что касается вот мер, которые, ну, пока нет, ну, скажем так, целевых мер у нас сегодня нет, потому что пока еще нет той программы, но на заседании бюджетного комитета, конечно, прозвучало, и оно прошло практически там красной линией по всему заседанию. Многие народные депутаты начали разворачиваться, скажем так, а почему мы сегодня начинаем что-то строить, что-то на какие-то памятники деньги начинаем тратить. Ну, такие вопросы сегодня были, но все равно основные вот, поправки, которые мы обсуждали и приняли, это касается, в первую очередь, социальной стороны, да, это повышение заработной платы, с учетом повышения нашего МРОТа, это доведение, скажем так, до уровня 2021 года практически всех госзаданий по всем направлениям. Ну, мы знаем, что бюджет у нас социально направленный, поэтому здесь криминала никакого нет, но основное внимание мы уделили в том числе сельскому хозяйству по продовольственной безопасности, которая, я думаю, скоро возникнет в ближайшем будущем. И поддержка сельского хозяйства, поддержка скороспелых производств, это сегодня прозвучало, и правительством было она внесено, и нами была поддержана. Что касается, ну, конечно, там по 10 сиротам, по инфраструктуре для многодетных семей, сейчас тоже прозвучало, определенные суммы у нас предусмотрены на сегодня. И, ну, наверное, основная подача народным депутатам и правительство поддержало, все-таки в первую очередь сегодня уделять внимание резерву нашей республики, резервного фонда как правительства, так и в целом республики. В первую очередь это резервы создаются, ну, мы, понятно, идем пока по инерции, в первую очередь по борьбе с
ковидом, как вы знаете, из выделенного при принятии бюджета резервного фонда правительства на эти цели миллиард 400, уже 900 миллионов уже освоено за 1 месяц на ковид. Только на ковид. Поэтому мы сейчас предусмотрели дополнительно, добавили на резервный фонд 1 миллиард 700 миллионов рублей и на резервный фонд республик, вот остаток республик, который как раз будет направлен на поддержку, настоящую поддержку бизнеса, который пострадает от санкций, о которых мы сегодня говорим. Мы пока не предполагаем, сколько это будет, да? Но 2 миллиарда мы в этот заказчик положили. Мы прекрасно понимаем, что в ближайшем будущем, когда эти меры будут приоритетные направления будут утверждены, нам придется контролировать доходную часть бюджета на несколько направлений буквально настанет. Ну, грубо говоря, тепло, свет, зарплата за эти услуги, да, ну, чтобы оплачивать, ну и продовольственная безопасность. Ну, как бы основные такие, да. Здесь это будет очень надолго и серьезно. Поэтому, ну, плюс все социальные те обязательства, которые у нас сегодня имеются, максимально исполнить. Поэтому сегодня как бы направление как бы развернуло в сторону решения этих проблем, которые возникнут. Но конкретно по направлению это будет уже по мере утверждения правительством как Российской Федерации, так и Республики Саха-Якутия в определенных направлений, на которые особое внимание уделять, кому помогать, это будет уже каждому будет определено. Вот на сегодня вот такая ситуация. Юрий Михайлович, а все-таки придется поджаться, наверное, какие-то... Не, ну, мы прекрасно понимаем, поджиматься надо, я уже говорю, в принципе, скорее всего, будет, ну, если вот мы не знаем, возможно, переговоры будут какие-то там, да, но в ближайшем будущем ужиматься надо будет. Конечно же, меры коснутся в определенной мере инвестиционной программы, которая у нас составляет довольно большую сумму, да, то есть определенно большие объекты, которые не касаются производства. Я вот сам производственник, не сторонник ни при каких условиях те объекты, которые нам нужны для пополнения доходной части в будущем, их надо максимально сохранять, строить надо обязательно. А не так вот так все стройку закончить, только на продукты, это тоже неправильный подход. Поэтому максимально, да, вот инвестиционная программа, те объекты, которые производству не коснутся, придется, наверное, на самом деле ужиматься. Насколько, пока я сказать не могу, тут надо просто предполагать. Ну и другие статьи могут быть Да, а сокращены. инвестиционная программа, Юрий Михайлович, вопрос можно? Давайте. Да, Иванович. Вот такой вопрос есть. Вот вам не кажется, что в городе Якутске вообще необузданно ведется жилищное строительство? Ну, сейчас не будет. Имеется в виду от деления сельского местностей постоянно идет. Мы здесь в городе, когда вот, значит, предвыборная кампания была в отношении избрания Григорьева мэром, я вопрос задавал. Почему в последнее время вопрос Якутска возникает в отношении нехватки мест в школах, в детских садах, значит, где все-таки причины? Люди не могут объяснить причину. А раньше же не было, а почему в последнее время возникает нехватка? И одна из причин, это мое мнение, это именно как бы... Иван Иванович, мы сейчас не об этом разговариваем, Иван Иванович. Иван Иванович, ну, я прекрасно понимаю, я разделяю ваше мнение, но вы же тоже стоите в свое время. Я знаю, но это кто всегда стоит, Иван Иванович, ну так, я очень коротко отвечу, да, я согласен с вами. Я согласен с этим, да. Ну, сегодня политика такая, вся мировая, да. В основном маленькие города и села тянутся к центру, там, да, как у нас республика тянутся к столице республики, там, где есть все, да. И культура, и там, вот. Это тенденция есть, но мы
уже в сознании Утуне, начиная, наверное, с 4-го созыва, 5-го созыва, мы старались ипотеку, например, развивать не только в городе Якутск, а в столице районных центров наших муниципальных районов. Потому что человеку простое его решение учить ребенка в хорошем вузе, быть рядом с ним, это не отнимешь. А если, например, такие же условия будут созданы в наших муниципальных районах, то, в принципе, люди каким-то образом останутся создавать производство муниципальных органов, да, сельских районов, чтобы у людей была работа. Люди куда идут? Где работа есть? Где детям есть где учиться? Это же не отнимешь. Поэтому наше движение должно быть все-таки вот от города Якутска немножко расширить те блага, в которые люди идут. Вот с этой точки зрения, вот как раз мы с Алмаз-Альбербанком по ипотеке и так далее, мы пытались это сделать, но на сегодня это все остановилось, но что-то можно было сделать. И ранее. Но это, по-моему, сегодня не предмет этого разговора сегодняшнего. Почему не предмет? Как раз финансовые средства. То, что построено здесь жилье, аварийное жилье, мы эту программу, скажем так, своей власти остановить не можем. Если Российская Федерация скажет, все, стоп, конечно, все остановится. Два слова хочу сказать, он назвал от имени Госсобрания предложение, которое поступает. Еще одно предложение, которое поступило от фракции КПРФ в том числе, и здесь, и в Москве, и так далее. Ввести срочно прогрессивную шкалу налогообложения. До 50-60% миллиарда должны уйти в казну. Официально. Олигархи должны свои миллиарды, половину, перечислить в казну государства. И такую прогрессивную шкалу нужно ввести немедленно. Игорь Иванович, я абсолютно с вами не согласен, когда Российская Федерация находится в такой позиции, делиться на партии, это абсолютно неправильно. Надо наоборот сегодня забыть свои партии и решать один вопрос. Причем здесь партия? Почему? Причем здесь партия? А партия-то при чем здесь? Прогрессивная шкала налогообложения. А все остальные там. Причем здесь партия? Партия-то при чем здесь? Налогообложение. Николаевич, этот вопрос... Забыть о партии. О чем? Госдуме же понимаете. Да, и, кстати, он будет принят. Ты потом это неудобно себя будешь чувствовать. Что будет принята прогрессивная шкала налогообложения партии. Давайте пойдем дальше. У нас спикер никуда не дойдем. Да, у нас спикеров много. Давайте следующему передадим слово. Руслан Платонов просит. Это председатель, руководитель исполкома. А вопрос давай, Николай. Какой у тебя вопрос давай? У нас тут присутствует как бы два вообще множество народных депутатов, и хотелось вот вопросы задать и перевести вообще разговор в более такое практическое русло, да? Как раз вот не зря поднимается вопрос о повышении ключевой ставки, и вообще это довольно интересная тематика в плане того, что у нас вот сейчас повышение цен на первичном рынке всегда обосновывали тем, что у нас дешевое, то есть его много жилья строится, да, то есть у нас фактически есть спрос и будет предложение. У нас вот когда на 20% ставка повысилась, у нас не будет ли еще одного повышения цен. Почему Виктор Николаевич правильно говорит о том, что на самом деле капитализм всегда повышает. И чтобы народные депутаты да, под контроль под этот момент в плане того, чтобы не было очередного повышения цен хотя бы на первичном рынке. Потому что молодые семьи, у нас дальневосточная ипотека работает 2%, и когда будет 20%, скорее всего, цены еще больше вырастут. И народных депутатов хотелось бы попросить, чтобы наше вот здесь собрание приобрело что-нибудь такое, более, скажем так, конструктивное русло, чтобы вот это как-то взялось на контроль и следили за этим. Тем более у нас тут Антонина Борисовна была, ну, не знаю, сейчас есть, нет уже в том центре. Я абсолютно согласен, да. Ну, для чего, во-первых, ключевая ставка не только республика, а и Якутия, да, это политика, финансовая политика государства сегодня, да. Для того, чтобы понять, вот буквально когда информация была, вчера, по-моему, давали, в один день в республике Саха-Якутия обналичено было сумма 6 миллиардов рублей. Для того, чтобы люди не снимали наличку, чтобы они были уверены,
была поднята, и потом, я считаю, 20% это подняли как бы на предельную, там, да, как бы показать, что если что, мы можем так сделать. Я думаю, буквально через некоторое время, все-таки с учетом сегодняшней жизни, сегодняшних движений в целом финансовой системе, банковской системе, она немножко упадет. Сегодня мы просто показали предел. Это для защиты вкладов, в первую очередь, населения. Как главная задача, чтобы наличка не ушла под матрасы, да, чтобы эти деньги работали. Конечно, ключевая ставка сегодня повлияла на все, абсолютно, да. Начиная, сегодня уже кредиты, потребительские кредиты дают уже более 20%. Да. Но задача первая была сохранить вклады населения. Это была главная задача. Эта задача, надеюсь, оно за ним не делает, да, через некоторое время, когда поток налички немножко люди поймут, тогда ключевая ставка пойдет вниз. Ко мне тоже этот вопрос был. Предложение такое: на социально значимые продукты ввести государственно регулированные цены. Не только надбавка процентная, а государственно регулированные 10-15 необходимых продуктов ввести, остановить предел цен, государственное регулирование. Это сделать нужно обязательно. Спасибо. Государственное регулирование у нас было, у нас и дефицит был, Да, очень и вернется. поэтому здесь Юрий Михайлович, у меня один вопрос. Да. Вы для собачек на гостинице-то деньги выделили или нет дополнительно? Это было прямое поручение главы республики, да, мы прекрасно понимаем, и город Якутск выходил предложение все-таки, федеральный закон, он действует, хотя мы пытаемся, да, и в этот закон изменить, но он сегодня действует в таком виде, в котором оно есть, и подставлять и главу, и мэра города, наверное, особого смысла нет. Оно должно быть каким-то укороченным, но 100 миллионов рублей, в принципе, в общей потребности приютов и содержания, оно это не существенно. Да? Давайте сумму назовем. Давайте назовем сумму. Что там, несколько минут назовем, давайте. Есть, конечно, есть, выделили, очень прилично. Давайте слово передадим Руслану Платонову, это исполком партии «Единая Россия». Да. Пожалуйста. Да, слышно. Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, уважаемые коллеги. Спасибо коллегам, что пригласили на заседание экспертного клуба «Якутия». Первый раз принимаю участие. Исполком возглавляю в качестве из Киева сейчас 10 января. И вот с начала конфликта, сейчас мы, конечно, Юрий Михайлович правильно говорит, сейчас мы не говорим ни о каких партиях, не говорим. Главное, что у нас сейчас одна страна, одна судьба, и с первых дней конфликта мы все 85 регионов страны ведем подвоз гуманитарной помощи в Ростовскую и Воронежскую область. У нас каждодневный диалог с Москвой, и больше 800 тонн груза гуманитарной помощи сейчас уже доставлено в Ростовскую область для беженцев в Донецкой и Луганской области. У нас сегодня тема внешнеполитической ситуации и влияния на экономику. Конечно, я сегодня услышал выступление Антонины Борисовны о том, что люди должны писать заявления. Конечно, с письмами можно все что угодно писать, но мониторинг мы как партия ведем уже третий день, мониторинг цен на продукты, на топливо, на продукты первой необходимости по территории республики в разрезе 19 районов. И действительно рост на бензин в Аклийских районах, рост на продукты первой необходимости у нас действительно есть сегодня. И хотелось бы сейчас тут не допустить, чтобы монополисты спекулятивно воспользовались ситуацией именно под куполом войны в Украине, поднимать цены. Поэтому мы как партия и как общественность, как сообщество
эту деятельность ведем, ответственный проект я сам, поэтому каждый день контролируем работу района по повышению стоимости цен. И при исполкоме мы сейчас создали 15 общественных советов, общественно-консультативных, и туда приглашаем, сейчас уже люди идут, будем общаться на те или иные 15 направлений деятельности. И вчера мы провели круглый стол с волонтерским корпусом республиканским о том, что всегда быть начеку и знать ситуацию изнутри по сбору гуманитарной помощи. Дмитрий Викторович Герников поддерживает как замсекретаря по работе с исполнительными органами государственной власти. И мы еженедельно будем собираться по сбору гуманитарной помощи на территории Республики Саратов. Ну, сейчас очень много может появиться малоимущих граждан, потому что такие большие серьезные катаклизмы всегда вызывают ряд негативных последствий, и очень много людей сейчас могут остаться без работы, и наше предложение надо обучить более 100 водителей для большегрузных машин, водителей сидельных тягачей, самосвалов, чтобы ребята есть, но большие компании, которые предоставляют работу, они не прекращают свою работу, и все автошколы республики, города, они скажут, когда категория идет, когда водитель набирает категорию, там очень большие цены на обучение. Поэтому надо с ними договариваться, чтобы водителей обучать, чтобы работать в больших промышленных компаниях. Ну и постоянно общаться, не делиться на партии. Мы один народ, одна страна, поэтому мы поддерживаем решение президента нашей страны. Все цело поддерживаем, тариф не бросаем. И по признанию ДНР и ЛНР и специальной военной операции. Будем надеяться, что в скором времени стороны договорятся. Каждый день до 3 ночи я смотрю новости, телеграм-каналы. И, конечно, хочется, чтобы люди поняли. И сегодня у нас, к сожалению, наше сообщество разделилось на 2 группы. Это первые хотят мира 8 лет, а вторые хотят мира 5 лет. Вот здесь стоит задуматься. Поддерживаем решение президента. Спасибо. У нас здесь социолог Жегусов Юрий Иннокентьевич. Вы слышите нас, да? Да, Юрий Иннокентьевич. Он общественник, не только социолог. Да, вообще известный общественный человек. Вот мнения, так скажем, разделились в обществе по поводу событий на Украине. Вы как-то отслеживаете или сами, может быть, провели социологический опрос? Какие мнения в процентном соотношении? Уважаемые коллеги, меня пригласили на это круглый стол, чтобы я ознакомил результатами своего вопроса, который мы начали 26 февраля, то есть после начала военной операции. Вопрос до сих пор продолжается, но я вас хочу ознакомить, предварительный, А сколько человек уже опрошено? Так, у нас есть очень большой опыт проведения таких опросов, но этот опрос такой специфический, иногда бывает очень активный, это какая-то зависит от темы, на тему политики очень много людей принимает опросов, от 3000. Бывает и опросы, которые вообще там и не интересуют. Сейчас, в данный момент, я еще не занимался по сравнению, по доступным группам, которые у меня есть, там получилось, что 52 человека. По моим наблюдениям, это когда первые 100 человек отвечают на вопрос, практически не меняется. Это получается так, что разница
между результатами опросов и повторить, что она не меняется. Давайте сейчас я покажу результаты. Видно, да? Видно, видно. Так. Было заданы такие вопросы, как вот. Юрий, можешь сделать на весь экран? На весь экран, я включу на весь экран. Видно, да? Да, видно. Хороший материал. Ага. Так, вот вообще вот респонденты у нас очень хорошо осведомлены о происходящих ситуациях. Вот видите, что практически более 90% не знают, там и более... У нас только первая страница стоит, Юрий, можешь подвинуть? Давайте. Так видно, да? Да, видно. Вот так вот, это вот как раз. Ну, это да. Был такой вопрос, вот население очень хорошо осведомлено о происходящих событиях, вот, да? Почти 60% знают истории этого случая вообще, да, и вот 38 знает поверхностно, ну, практически это не пишут, только 3% вопросов. Вопрос по НАТО, да? Считает ли продвижение НАТО на восток угрожает безопасности России? 70% они считают, что угрожает. Отличную, другое мнение не угрожает. Имеет 16%, 14%, затрудняется Россия. Мы видим, что население вполне понимает продвижение НАТО. Так, и самое главное, да? Недавно ЦИОМ провел всероссийский опрос, там у них 68%, да? Кроме там есть другой вариант ответа, как ближайший самой вопрос я сделал. Из этого варианта мы видим, что вот это так, что 70% населения поддерживает и 30% выступает против. Это вполне бьется результатами ЦИОМ. Также вот население считает, что более половины, примерно половина, да, считает, что военная операция была неизбежна, да, и по доверию Федерации. 63% для нас очень шок. Я до этого в течение 2 лет проводил такие опросы, там прикольно, да, вот, и по данным где-то 18 или 19 года у меня доступ был к самым данным, и где входило в 5 регионов с самым низким рейтингом президентов. Сейчас эта ситуация совсем другая. Да, вот, 5% доверяет своему президенту. Бывало даже, когда я проводил год назад, да, вот, падение рейтинга Путина было. Год назад, да, когда было голосование по Конституции. Вот сейчас вот рейтинги руководителей президента Российской Федерации и главы Якутии идут вверх. Это наверное, ситуация, что народ как бы инстинктивно хочет видеть, да? И надо, конечно, как бы инстинктивно в это время работа должна быть направлена на объединение народа. Вкратце так, если есть вопросы, будет я срочно. Спасибо за интересные данные. На территории только города или территория? Это сейчас я практикую опросы. Это в Телеграм-канале? Онлайн опросы. Ссылка на анкету распространяется через соцсети.
Ну, объектом моего исследования обычно это те люди, которые, ну как, условно говоря, молчащее большинство. Да. И то, что часто говорят или публикуют какие-то вопросы, например, на сайте ekp.ru был просто, там была радикально противоположная карта. 70% против военной операции, 30% за. Ну да, бывает так, что потому что такой произошел, как бы информационный кокон, да? Люди собираются там, где им комфортно, там, где много их подающих, ну или, да? Получается так, что да, вот это то, что проводится на сайте или среди населения, всей соцсети, результаты очень отличаются. Да, мы помним. Вот Окружен охватывал все районы, почти все районы. Юрий, да, вот у меня, ну, на сайте, помню, на сайте у нас, например, по выборам мэра тоже был результат, который был в жизни другой результат был. А у вас как был, у вас был вопрос по выборам мэра города Иркутска? Ну, я проводил, в 2018 году проводил вопрос, и, ну, как, в прошлом, да? По первому вопросу... Совпало? Так. Ну, там опыта было мало, но там две, как говорится, рейтинги. Да? Ну, там было видно, что рейтинг от Ситера на прерывно рос, и вот я ссылку скинул на вопрос. В 21 году? Нет, 22 ну, году. меня оттуда там выпустили сразу, да, что начал. Григорьев выиграл или нет? Нет, Григорьев, да, по моему вопросу, Григорьев выиграл. Ну, значит, мы вам верим. Более того, я еще раз скажу так, более того, я предсказал исходы выбора, победу Амосова, и ПРЛ, сказал там. Петра Анатольевича предсказали. Ясно. Ну, это тогда вообще Это же не предсказание, социология же все-таки наука. Ну, он сказал. Ну, предсказание там на данных. Юрий Никитич, у меня вопрос. У нас же при главе есть структуры, которые делают официальные его записки. Сегодня вы знаете, или нет, какие-то, они делали опрос или нет? Вы с ними как-то контактируете? Или... Ну, я человек, говорит, наш канал, вот, открытая социология СК, полностью независимый. Нет, ну вообще понятно. И таких связей у меня нет. Хорошо. Нет, но тем не менее, кто официально же тоже есть. Вот никто не может сказать, сейчас правительство занимается этим, администрация главы. Ну, вы понимаете, что вот... Это он вам должен задавать вопрос. Нет, у нас есть структура. По идее, кто вам должен задавать, а не вы люди. Ну это плохо, что вы так как седьмого канала, это предоставление объективной информации по самым важным событиям. Спасибо. Ну понятно, мы еще к этой теме подойдем. Да, правдивые и неправдивые Вот мы информации. официально обращаемся к структурам администрации главы республики. Надо действительно сделать вопрос здесь официальный. Целую структуру работы. Они там работают. Да, они тут 2000 опрашивают, целая система. Они на бюджете сидят. Александр Григорьевич у нас в студии Подголов, русская община. Пожалуйста. Ну, тут как бы сейчас говорят о том, что, как всегда, как бы в связи с тем, что у нас сторона объявила себя социальной, и я вот слушаю, а на самом деле, мне кажется, надо обсуждать совершенно другое. На самом деле, это же окно возможностей. И у нас это окно возможностей было в 90-х годах, но мы использовали совсем по-другому. Мы пошли совершенно по другому пути. Мы не стали, как бы мой товарищ по Элтумену Юрий Михайлович говорит, мы не стали развивать страну. Мы пошли по пути купи-продай. Мы стали сдавать все. Вспомните залоговые аукционы и прочие вещи. Сейчас у нас то же самое.
Нам надо переделывать по большому счету экономику. Хватит привязываться к доллару. Наверное, надо экономистам серьезно подумать о переделке экономики. И в том числе нашей республики. Вот как из примера. У нас очень здорово развивается якутское кино. И я сегодня прочитал, по-моему, Черов сказал, у нас шикарный шанс выйти на российский кинорынок. Только, говорит, надо четко продублировать все якутские фильмы. И я с ним согласен, потому что я считаю, один из шедевриальных фильмов «За мной солнце не садится». Как оно классно переведено на русский язык. И то же самое, вот это надо сделать. Все, рынок там освобождается, фильмов не будет, вперед, давайте туда пробовать идти. То же самое, давайте придумывать свои бренды. Давайте задействуем свою молодежь. Давайте, хватит говорить о том, что там повышать налоги, не повышать налоги. Печально, я согласен, вот, что отсутствует исполняющий обязанности министра предпринимательства. Вот кого сейчас нам надо поддержать, вот с кем надо сейчас говорить, вот кто должен сейчас кидать идеи. Он подождался, извините. Нет, я просто говорю, жалко, что его нет, потому что, мне кажется, вокруг него надо сейчас, людей-то, ему надо сейчас помогать. Надо сейчас как раз вот этих ребят, которые сидят в тиктоках, они наконец-то должны понять, теперь они на тиктоках не заработают. В инстаграмах-то все закончилось. Теперь-то голову надо поворачивать в другую сторону. И поэтому, мне кажется, вот здесь окно возможностей, нам надо просто сейчас свою молодежь переориентировать. Наконец-то хватит лежать на диванах, пусть головой думает, что-то начинает делать руками. Нам надо вернуться к своему сельскому хозяйству. Я вот тут вспомнил своего старого друга, Филиппа Охлопкова, который меня в конце 90-х годов заставил поверить, что надо деньги давать в сельское хозяйство. Именно тогда при нем сельское хозяйство получало 15% бюджета. Вы вспомните, кто жил в Якутске? Картошку, капусту, которую мы здесь в городе Якутске собирали. Эти же вещи, по большому счету, давайте вспомним, давайте просто к этим вещам возвращаться и перестанем быть халявщиками. Перестанем просить деньги, дайте нам больше денег, дайте, мы умеем их тратить. Давайте научимся эти деньги зарабатывать. И поэтому, мне кажется, сейчас у нас опять открылось хорошее окно возможностей переориентировать. Я понимаю, что мне в 60 лет проще сейчас призывать молодежь, давайте передумывайте. Но на самом деле, мне кажется, вот это одно из главных, то, что надо нам сейчас сделать, и то, что надо обсуждать. Вот такие мои тезисы. Больше не буду занимать время. Спасибо, Александр Петрович. Можно вопрос Александру Григорьевичу? А вы с украинской общиной, конечно, общались, да? Вчера. И как, вообще как? Понимаете, вот Татьяна Диченко, которая возглавляет, на самом деле они сейчас, конечно, и я бы просил журналистов, не надо к ней приставать сейчас. На самом деле, ее украинская община, она сейчас в очень трудной ситуации, потому что у них и там родственники, и они не хотят давать никакую оценку. И принимать чью-то позицию, потому что их надо понять. Не дай бог, до кого-то что-то дойдет, а у нас очень многие там выскажись за ты или против. По-моему, здесь вот нельзя, и мы очень долго вчера разговаривали, и поэтому я думаю, что просто вот не стоит. Адекватное общение. Нет, адекватное, очень хорошее, нормальное общение, они все понимают, но вот каких-то политических заявлений они не будут делать, ни экономических, ни политических. И не надо ее провоцировать, ей очень многие стали звонить, и она боится даже сейчас с кем-то, чтобы ее фотографировали, чтобы потом не выставили, и опять какой-нибудь не выпустили, что она там за или против. Поэтому она не политик, она культурно, она учитель русского языка и литературы. Поэтому Вопросов нет больше. А? Нет, просто вопросов больше нет, да, Александр Григорьевич. Авиакомпании Якутия говорят, можно вот тоже пока не выключить. Авиакомпания Якутия, да. Это, можно послушать его, пожалуйста. Да, пожалуйста, вам слово. Все обеспокоены проблемой транспортной доступности после введения санкций. Вы нас, может быть, как-то успокоите? Пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники совещания. После того, как был объявлен
санкции могут быть, конечно, сейчас пока наши председатели еще не объявили о том, чтобы они там поставляют или поставляют там вообще санкции только пришли там все песков, и механизмы еще не проработаны. Поэтому сейчас наши партнеры еще ожидают от своих официальных властей, как все это будет работать. Поэтому в ближайшее время, конечно, мы мониторим эту ситуацию. Возможно, это может распространяться и на лизинговые компании, и на страховые компании, и на поставщиков сетей, и на сервисных компаний, которые осуществляют сервис многих услуг, да, потому что все у нас из 16 самолетов практически половина парка это иностранного производства. Это такие самолеты, как Boeing 700, 737-800, Boeing 737-800 и Bombardier 300. Кроме этого, возможные риски, конечно, для деятельности компании это у нас санкции со стороны Союза по банковской сфере. Это касается увеличения курса рубля, потому что у нас практически 30% наших расходов это расходы, связанные с валютой. Увеличение курса дает увеличение расходов практически. Если у нас расходы составляли в сумме где-то 25%, да, то эта доля расходов у нас увеличится до 33% при текущем курсе рубля. Конечно, у нас есть еще и выручка, которую мы получаем от наших заказчиков по международным рейсам. Тут тоже мы теряем в связи с принятием решения Центробанка об обязательной продаже 50% выручки Центральному банку. Здесь конвертации тоже у нас получается, что мы будем терять определенные суммы. Летать будем. Вы нас что-то совсем не успокоили. То есть летать не будем? Вы что-то нас совсем не успокоили, говорю. Ну, я вообще как бы риски оцениваю, да? Они хоть здесь. На данный момент сейчас правительством Российской Федерации прорабатываются механизмы, да, защиты от этих санкций. И уже были совещания на уровне Министерства транспорта Российской Федерации. Сейчас ведется мониторинг всей ситуации. Мы предоставляем полный пакет информации в адрес Министерства транспорта Российской Федерации. Все авиакомпании создан оперативный штаб, в котором входят все авиакомпании Российской Федерации. Кроме этого, в связи с введением спецоперации у нас на юге России закрыто 11 аэропортов. Да? И закрыто воздушное пространство на юге России. И мы летаем обходными путями, то есть мы летаем через Казахстан, что удлиняет наш маршрут где-то на 2 часа. Это тоже дает нам дополнительные расходы. Кроме того, как еще сейчас идет значительный рост топлива, практически с начала года у нас процентов на 30 увеличилась стоимость авиакеросина ТС-1.
что увеличивает расходы этих компаний. Сейчас тоже эти вопросы прорабатываются на уровне правительства Российской Федерации. У меня два вопроса есть. Вот первый вопрос, например, вот у меня знакомые в Калининград, ваши авиакомпании должны лететь скоро. Эти рейсы сохранились, да? Да, эти рейсы сохраняются, но маршрут поменялся. Если мы раньше летали через территории Прибалтики, сейчас мы летаем по Балтийскому морю, да, потому что по нейтральной территории, скажем так. Да, вот эти, вы как специалист вот, в своей авиационной отрасли, как-то можете спрогнозировать, да, вот какие-то лазейки, я не знаю, как это назвать, эти Боинги, несколько Боингов придется все-таки отдать? Или какие-то можно найти пути, чтобы сохранить авиапарк? Но это все будет решаться на уровне правительства Российской Федерации. Выступить нормально не можем. Ничего не же наложены еще хуже было член руководителя. Активы Центрального банка. Сейчас правительством Российской Федерации принято решение о том, чтобы активы иностранных компаний в России, да, что они не подлежат продаже и так далее, да, или какой-то выводу. Все операции с этими активами тоже запрещены. Поэтому здесь, мне кажется, правительство Российской Федерации будет уже как-то вести разговоры о том, что если они действуют таким образом, то и Российская Федерация тоже может принять. Авиакомпания Якутия с такими руководителями скоро уже разобраться. Спасибо. У меня вопрос такой, да. Вот сейчас Боинг приостановил обслуживание, техподдержку наших самолетов, да. И издательство «Авиапорт» оно сказало, что некая наша российская компания может проводить техподдержку самолетов Боинг. Ну, если пойдем по второму сценарию, мы не вернем летателям и будем летать уже своими силами. Будет ли это нарушать нормы ИКАО и как это может отразиться на безопасности? Это первый вопрос. И второй вопрос. Вот у нас были самолеты Ту-154М, которые некоторые у нас, не все, они выработали свой ресурс. И вот где вот самолеты, например, авиакомпании, ну я буду не Алросу спрашивать, да, вот авиакомпании Якутия, Ту-154, на которых мы летали, и у них ресурс выработан, или они где-то стоят на консервации, или уже под нож спущены. Спасибо. Да, в части закрытия доступа к запасным частям и так далее, да, у нас запасные части сам Боинг не поставляет. Оно только ведет сервис в части налетов, в части выработки ресурсов, ну как проектная организация. Да. Вот. Мы эту базу всю скачали, поэтому у нас эта база вся полностью есть. Да. Мы в свое время также провели все технические обслуживания всех этих самолетов, поэтому у нас еще ресурсы как бы сохраняются на определенный срок. Да. База у нас есть, доступ к этой базе есть. А запасные части и так далее, компоненты у нас поставляют другие фирмы. Да. Сейчас мы прорабатываем вопросы поставки этих запасных частей не с Европы, а с Азии, там, с Арабских Эмиратов и так далее. Все есть фирмы, которые имеют доступ к этим компонентам. В части типов Ту-154, да, у нас этот тип уже давно выведен, у нас в парке нет этих воздушных судов. Ну, то есть вы их продали, да? Они уже давно были выведены из парка. Они выработали свой ресурс и были выведены из парка. А вот насчет, еще хотел спросить насчет А-24. Сейчас их продлили до 50 лет, да? А-24 у нас в парке нет этого порядка.
У вас тоже их нет. Ясно, спасибо. Давайте передадим слово. У нас тут в студии Ольга Анатольевна Чернышова, адвокат и руководитель общественного совета МВД по Якутии. Ну, какие темы хотите бы затронуть? Ну, уважаемые коллеги, уважаемые присутствующие, на связи, значит, МВД Республики обеспокоены, конечно, в основном двумя моментами. Ну, во-первых, почему-то наши граждане устраивают несанкционированные пикеты одиночные, различные акции. В то же время, в большинстве своем, скажем так, это практически сейчас в 100% случаев, все эти акции, они не санкционированы. Ну, естественно, то, что не санкционированное, оно подвергается ответственности соответствующей. Сегодня было 2 одиночных пикета, да. Поэтому, ну, немного разъясню, что любые незаконные действия граждан не попадают под административную либо под уголовную ответственность. В зависимости от того, как будут действия граждан квалифицированы, что произойдет, когда будут вызывать их к ответу и предотвратить эти акции. И хотелось бы также сказать, довести до граждан, что граждане в основном реагируют каким образом? Ну да, административная ответственность будет, ну да, это какой-то штраф, он небольшой, ничего страшного, заплачу, да? Зато я такой молодец, я пройду свою позицию, я засветился и так далее. Это в корне неправильная позиция. Почему? Потому что надо понимать, во-первых, любая ответственность, будь то административная, будь то уголовная, она будет с вами на всю оставшуюся жизнь. Она будет в информационной справке, которая хранится в МВД, и когда соответствующие структуры запросят эту справку, это могут быть ваши работодатели, будущие работодатели, у которых вы захотите работать. Это могут быть различного рода вопросы, которые вы захотите решить. И такая справка, если будет запрошена, она будет всегда иметь значение. Она будет иметь значение, несмотря на то, что эта ответственность была давно, но это будет для вас характеризующий материал, который, я еще раз повторю, будет с вами на всю жизнь. Для чего это? Это будет иметь значение не только для вас лично, это будет иметь значение также для ваших потомков, для ваших детей, которым вы таким образом можете воспрепятствовать поступить в какой-нибудь вуз, устроиться на какую-то работу, где эти моменты будут иметь значение. Поэтому я вот, доводя до вас вот эти сведения, прошу вас еще раз крепко подумать, прежде чем что-то сделать, об этих последствиях. Нужны они вам или нет. Задумайтесь вы только о себе или о своих близких и так далее. Поэтому ведите себя благоразумно, соответственно, с нормами права, если они вам неизвестны, пожалуйста, проконсультируйтесь, прежде чем поступать тем или иным образом. Ну и второй момент, которым беспокоило наше министерство, ну, мы все с вами знаем, насколько у нас велико количество преступлений мошенничества. Наши граждане, ну, у нас публикаций много на эту тему, да, оповещают граждан, что вот снова кто-то попал в руки мошенников и лишился какой-то суммы денежных средств. А у меня здесь есть некоторые цифры, они, прям скажем, очень страшные. Есть информация по итогам 2021 года. На территории республики зафиксировано 2876 преступлений с использованием информационно-телекоммуникационных технологий. Из них расследовано 878 только преступлений. Ну, приостановлено 1936 преступлений. Ну, это почему? Потому что не могут найти, кто их совершил, да? И раскрываемость составила всего 31,2%. Из них по линии мошенничества зарегистрировано то есть 1631 преступление. И по линии неправомерного списания денежных средств банковских карт зарегистрировано 936 преступлений. Раскрываемость слишком мала, от 17,1% до 39% по этим преступлениям. И
И общий ущерб по преступлению за 12 месяцев 2021 года составил 292 миллиона 13 357 рублей. Да. А по сравнению с предыдущим годом, 2020, вот в 2020 году эта сумма составила 183 миллиона 409 тысяч 198 рублей. Также есть у меня информация уже по итогам января. За январь, значит, анализ показал, что значит, эти преступления совершены 167 раз, то есть 167 преступлений зарегистрировано. И за январь месяц якутяне уже потеряли от мошеннических действий более 23 миллионов рублей. И это информация к размышлению. Что происходит сейчас? Это уже февраль, как бы итоги еще не подводили, но уже понятно. Каждый раз мы знаем и понимаем, что мошенники находят новые способы отъема денег у граждан, так как граждане начинают разбираться в той или иной схеме, приходит на их смену новое. Сейчас, конечно, у них просто ситуация с Украиной, это для них подарок, потому что граждане осведомлены из официальных источников, что могут прекратить работать онлайн-банки, приложения банковские, что банки подпали под санкции и так далее. И здесь, конечно, мошенники нашли просто кладезь вариантов отъема денег у граждан и представляются сотрудниками банков и призывают граждан к каким-то совершениям каких-то действий обманным путем, говоря им, что вы денежные средства свои можете потерять. Вот. Очень много преступлений совершается с помощью такой мошеннической схемы, как приглашение граждан участвовать в каких-то инвестициях, якобы приобретая какие-то акции, вкладывая в какие-то схемы. Но наши граждане не настолько грамотные для того, чтобы в этом разбираться и куда-то финансировать. Поэтому, кстати, желание получить быстрые деньги и ничего не делая при этом, оно осталось, как и прежде, на высоком уровне среди наших граждан. И что делает Министерство внутренних дел на сегодняшний день? Ну, во-первых, эти акции у нас проводятся, скажем так, на протяжении многих лет. Это и раздача информационного материала, это буквально вот мы приходили в какие-то места, где скопления, ну, тот же пенсионный фонд, почта, я сама лично участвовала, мы просто подходили к гражданам, которые, скажем так, высокий процент, среди которых высокий процент совершения таких преступлений, это, конечно, пенсионеры, люди, которые привыкли всем верить и не разбираются ни в каких технологиях, доводили прямо лично, это в личном контакте, каким образом действуют мошенники и как себя вести, если вдруг они общаются с мошенником, как это распознать и как себя вести. Сейчас проводили также мероприятия онлайн, какие-то информационные программы выпускали. Пришли к выводу, что поскольку нарастает количество таких преступлений, эти превентивные меры, скажем так, себя не зарекомендовали. И сейчас мы переходим на новый уровень. Чтобы опять вот этот личный контакт установить с гражданами и постараться увеличить средства, мы проводим сейчас разъяснительные беседы, собирая коллективы. Коллективы эти могут быть разного рода. Это может быть, это может быть коллектив трудовой какой-то, это может быть коллектив самодеятельности какой-то, неважно. Это может быть какая-то общественная организация, там, многодетных семей, например, у нас есть такая организация. И я сейчас призываю абсолютно всех, есть такая, можно сказать, уникальная возможность из рук профессионалов получить информацию, задать вопросы. Призываю собрать такие коллективы, неважно, кто это будет, хоть собирайте своих соседей. Главное, чтобы набралась группа людей, которые готовы и хотят получить такую информацию. И если такая группа имеется, если такой коллектив какой-то имеется, есть заинтересованные граждане, скажем так, я предлагаю позвонить по телефону 32 00 27. Пишите на чат в чате, пожалуйста. Да, 32 00 27. Мы с радостью примем заявки и
обозначим время, место проведения таких мероприятий и с удовольствием донесем такую информацию, чтобы наши граждане как можно меньше, желательно и вообще, не страдали от мошеннических действий и не теряли свои денежные средства. Да, я думаю, вот период ужесточения, ухудшения экономической жизни мошенники будут активизироваться. Да, вопрос хотела. Конечно, пожалуйста. Можно, да? Интернет-газета «Якутия.ру». Большое спасибо Ольге Анатольевне за участие, как и всем участникам. Скажите, пожалуйста, вот какова ответственность на сегодня, вот напомню, да, за распространение фейковой информации, которая вот сегодня идет шквалом, особенно по ситуации на Украине? Да, хотелось бы сказать, что за фейковые, распространение фейковой информации есть ответственность. Опять же, она в зависимости от способов, методов распространения и от, скажем так, силы воздействия, она может тоже различаться. От ее содержания тоже также зависит, что это за информация. Тут также может быть административная, а может быть и уголовная ответственность. То есть это каждый раз нужно смотреть, да, какая информация распространяется. Да. Не буду вдаваться в подробности. Ну, если по-простому сказать, написали номер части, да, сделали видео, которое нашли в телеграм-канале украинском, поставили, это уже шпионаж. Да, где находится часть и местонахождение части, это уже шпионаж до 20 лет. Потом, значит, может быть государственная измена. Это уже от 12 до 20 лет. Нет, ну это же не МВД решает. Нет, это суд решает, но по уголовному. Нет, в смысле задерживает МВД или же другие. А это уже задержание идет за. Смотрите, ну что касается непосредственно задержания, да, тут опять же зависит от субъекта. Зависит от субъекта, да, кого следует задержать. Блин, Олег, точка здесь очень сильный вопрос. Так красиво говорите, на протяжении 5 лет с МВД работают по поводу мошенников. Извините, но мошенники-то... Она же сказала, узнать, есть вариант наказа мошенников? Или его нет? Нет, не вариант. Давайте будем говорить неправильно с точки зрения закона. Есть в Уголовном кодексе ответственность предусмотрена за мошеннические действия. Но почему низкая раскрываемость? Потому что у нас наши нынешние возможности цифровой технологии, они позволяют мошенникам скрывать свои номера. Да? Они, как правило, звонят из других стран. Да. Я согласен, в новых экономических условиях МВД перестроится. То есть у нас появилась возможность, очень хорошая возможность, это все отслеживать. Нет, мы, конечно, стараемся, но давайте не будем забывать, еще раз напомню, про цифровые технологии, которые позволяют скрыть номер, они позволяют создать фальш-сайт, с которого они будут вести переписку. Да? И, кстати, вот хотелось бы еще довести до граждан, поскольку есть такая возможность, появился фейковый сайт ФНС. Все люди сейчас массово начинают покупать бытовую технику, поскольку прошла информация, что техника дорожает на 30%. И некоторые уже столкнулись, у нас есть живые примеры в городе Якутске, которые на этом фейковом сайте потратили деньги, думая, что покупают ноутбук, что-то еще, но уже более 100 тысяч человек перевел. И пострадал. Поэтому лучше это все-таки сходить в магазин, если есть такая возможность, все-таки лучше это купить там. Вопросы есть. Ольга Анатольевна, за последние дни стало больше несанкционированных таких мероприятий участия или нет? Да, я, конечно, стала, да, я сама свидетель, потому что офис наш располагается практически на площади Ленина, каждый день там хожу, буквально сегодня было 2 одиночных пикета. Ну, одиночные пикеты это вернее, не одиночные пикеты, а я неправильно сказала, два несанкционированных пикета, я видела, там по 2 граждан стояли. Ну, один человек может стоять, это не нарушение, а если двое, это уже самое. Ну и потом, давайте вести себя благоразумно. Если мы... Мы уже говорили об этом. Вот да. Решите мне вопрос задать, который Пожалуйста. касается вообще уже у нас общественный совет, да? Да, общественный совет, да? Ольга Анатольевна. Вот у нас народный депутат Госсобрания Туман Никита Семенович. 7 ноября он возбудили административное дело, штрафовали и так далее. Плакат повесили. Слава октябрю. Слава октябрю, плакат повесили. И как несанкционированный, значит, одиночный пикет и так далее. Да. И вот дошли до Верховного суда, его оправдали и так далее. Я хочу сразу, вот с него с примера начал, но
очень много случаев, которые человек превышает свои полномочия. И мы этим серьезно не то что беспокоим, вот завтра министр отчитывается перед госсобранием Тумы, и он будет слушать некоторые вопросы и примеры. Сегодня возбудили административное дело против депутата районного совета Ольги Николаевны Бонецкой, первый секретарь местного отделения, за то, что они провели встречу с депутатом, которая вообще не нужно никого, значит, предупреждать. Но они шли на эту встречу, и там несли 2 флага там, и посчитали это как, значит, шествие. Тоже дошли до Верховного суда сейчас. Следующий момент. Сегодня Верховный суд первой инстанции, Мировой суд первой инстанции оправдал возбуждение административного дела районного отдела в Ленске, где народный депутат Никонов Сергей Александрович провел, значит, встречу с собой. Посчитали это несанкционированным митингом, тоже его мировой суд отклонил это, РВД, Верховный суд апелляцию подал. Вообще, куда они переходят? Они с кем борются? Второе, таких примеров очень много. Поэтому я прошу общественный совет, обратите внимание. Вот вы очень много сказали, несанкционированные митинги, 2 человека вышли, там рядом стояли. Но это вообще-то, ну знаете, не нарушение. Не нарушение. Поэтому сейчас эти факты мы очень серьезно будем заниматься, до Верховного суда Российской Федерации доходить. Вот те, кто возбуждает административные дела, превышает свои полномочия, суд отменяет. Это надо прекратить. Прекратить. Вы перешли от общего к частному. И каждый частный да не случай, общий частный, народный депутат, а что, частный что ли? Это частный случай. Да что вы говорите? А вы сегодня, вы сегодня сделали сейчас информацию там, в целом, как работает МВД. Но к нашему сегодняшнему разговору, как, значит, общественное мнение, как общественность сплотиться, объединиться и так далее. Сегодня, ну, такие с РОВД принимаются меры, которые вообще превышают полномочия. И общественному совету вы проанализируете вообще эти все вопросы. Я официально говорю, а завтра будет министр отвечать. Завтра будет министр отвечать на эти вопросы. Вы по мошенникам здесь не можете навести. Ну, в целом государство не может завести порядок. Она записала ваш вопрос, наше желание. А то там говорим, там, несанкционированные митинги, машина встречи с депутатом. Я могу продолжить, но только коротко ответить. Я на ваши вопросы сейчас ни один ответ не получаю. В общем, это частные случаи, которые, конечно же, не стоит, зная сама частных случаев, давать оценку работе органам МВД. Как адвокат я могу вам сказать, что все эти освобождения от административной ответственности могли получиться не только потому, что там не было состава правонарушения, а также ввиду того, что там какие-то были процессуальные нарушения при привлечении к административной ответственности. То есть вариантов масса. Я не знаю, в частности, в вашем случае, почему это произошло, поэтому не могу давать оценку работе правоохранительных органов, как и в тех случаях в иных, которые Виктор Николаевич сейчас озвучил. У нас еще 2 спикера осталось, товарищи. Давайте выслушаем их. Это Рита Якушева, эксперт финансовый, член нашего экспертного клуба, и специалист по IT, да, Алексей Алексеевич Красильников. Девушка, наверное, в первую очередь. Рита, ты слушаешь нас? Ага. Добрый вечер. Я тебе слово. Ага. Приветствую всех участников. Какие-то советы, да, может быть, Даша? Меня хорошо слышно? Да, хорошо слышно. Отлично. Я видеокамеру включать не буду, потому что я еду в пути, пришлось выехать с офиса. И да, я послушал большую часть выступающих, и в принципе с предыдущим выступлением я полностью солидарна и согласна, потому что как раз региональный центр компетенции по финансовой грамотности Республики Саха-Якутия создан с целью повышения уровня финансовой грамотности населения и финансовой безопасности в том числе. И как раз вместе с МВД мы с прошлого года начали проводить мероприятия. Мы, как методисты, готовим памятки по безопасности для населения и передаем их, печатаем эти памятки и передаем их для наших доблестных полицейских, для того, чтобы они уже отрабатывали с населением напрямую.
В этих памятках мы указываем обязательное условие, что нельзя категорически гражданам по телефону называть свои данные банковских карт, нельзя называть персональные данные, фамилия, имя, отчество, да? Это номер телефона, это адрес места жительства, потому что эти данные, к сожалению, с помощью этих данных мошенники формируют базы, и эти базы потом перепродают друг другу. И эти базы формируются как раз из тех фишинговых сайтов, о которых сказал предыдущий спикер, да? Вот как раз из мошеннических сайтов, которые собирают информацию о людях. Да, действительно, у нас уровень финансовой безопасности у населения, он низок. Но мы стараемся, чтобы он рос, и стараемся привлекать максимальное количество участников наших мероприятий. Проводим их регулярно. У нас есть сайт, который действует уже 1 год. У нас есть канал на YouTube, и мы регулярно выходим на телевидение, потому что местные каналы НДК очень благодарны, они нас поддерживают. И буквально каждый месяц мы выходим с темами по финансовой грамотности и привлекаем сотрудников МВД к нашим мероприятиям, потому что такую информацию по защите прав населения, да, от финансовых мошенников именно должны исходить от сотрудников МВД, потому что никто лучше них как раз не знает, как защититься. И действительно, вот эта тема сейчас, она очень актуальна, потому что в связи с последними событиями участились случаи такого, что мошенники как раз они... Рита, спасибо, мы вот это поняли. Пожалуйста, Рита, у меня была просьба на ссылку на YouTube и на сайт ваш напишите, пожалуйста, в чате. Я обязательно все отправлю в чат и на YouTube, и на сайте, на аккаунте Instagram, потому что сейчас мы ведем активную работу с Министерством финансов Российской Федерации, потому что все мы проходили обучение именно в финансовом университете при правительстве Российской Федерации. И все мы имеем свидетельство, да, и имеем право как раз именно говорить актуальную информацию. Спасибо, всегда... спасибо, да. У меня, кстати, дочка там учится тоже. Спасибо. Так, идем дальше. Да, Алексей Алексеевич Красильников, это ГБУ. Хотели спросить у Риты. Если, допустим, заблокированы вот эти основные банки, да, например, Рита, слышишь, да? Слышу. Вот если заблокированы в рамках санкций основные банки, как там Сбер, ВТБ, ну и т.д. и т.п., да, допустим, может список будет увеличиваться. Граждане, если выехали за границу, допустим, с карточкой Алмаз-Агентбанка, она там будет работать, да? Да. Карты тех банков, которые не попали под санкции, они работают полностью. Но так как отключение, да, те, которые вошли в список санкций, это отключение российских банков от системы перевода SWIFT, она никак не отражается на... Ну, внутри понятно, внутри страны понятно. А за границей, допустим, если мы берем какие-то небольшие банки региональные, допустим, да, то мы там еще платим, да? Да, да. То есть там даже есть некоторые плюсы у как раз у региональных банков, потому что, например, конвертация валюты, она идет по курсу ЦБ, а не по курсу банка, допустим. Это выгодно для конечного пользователя. То есть на эти моменты тоже нужно обращать внимание и проверять. И консультироваться у сотрудников банков, которым у вас оформлена карта. Рита, а ваш центр готов давать консультации гражданам, потому что сейчас кредиты частных компаний, потом и будут повышать процентные ставки. Будете помогать? Я немножко не поняла вопрос. Консультировать? Консультировать по поводу, Центробанк повысил процентные ставки, кредиты у частных лиц, естественно, есть, естественно, их будут поднимать. Будете консультировать? Да, в этом плане, да, мы консультируем, но смотрите, ключевая ставка была поднята, да, на новые кредиты ставки поднимаются. По действующим кредитам, которые уже оформлены у людей, которые не платят ежемесячные платежи, ставки не повышаются. Главное это они знать, на прежнем уровне. Договоры не будут переписываться, да? Нет. Банк в одностороннем порядке условия договора поменять не может. Так, за кадром это вот задавали сейчас вопросы Софья Болчукей, журналист, и журналист Олег Желнин. Вам не видно, кто смотрит трансляцию. И Алексей Алексеевич Красильников, специалист вот по IT, какие-то советы хотелось бы от вас услышать. В частности,
можно ли пользоваться, советуете ли пользоваться соцсетями, работу которых приостанавливают через VPN? Могут ли США отключить Apple, Android, Windows? То есть то, что больше всего хотят. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Алексей Красильников, Республиканский центр информационной технологии. Отвечая на ваш вопрос, подробно рассмотрели, да, но некоторые, скажем так, очень важные вопросы все-таки остались за кадром. Немножко о них, чем мы занимаемся, что в последнее время происходит, и, соответственно, отвечаем на ваш вопрос. Как вы знаете, с начала вот этой нашей специальной операции в сети интернет развернулась прямо уже информационное противоборство очень сильно, можно сказать, война в гиперпространстве. Вы знаете, читали новости, предыдущие дни были атакованы информационные сайты президентские, правительственные. Они даже какое-то время, какие-то минуты, часы даже оставались недоступными из-за массированных атак. Сейчас наши спецслужбы, наши компании по безопасности всеми этими вопросами занимаются, и работа, конечно, восстановлена. Но все это дальше продолжается от общего к частному. Наше учреждение занимается обслуживанием правительственных путей. Вы знаете, эти технологии помогают работать. Так вот, государственные информационные системы, ресурсы и пути за последнюю неделю подверглись очень мощным атакам. Также система защиты информации, которая создана, которая сопровождается нашим учреждением, за последнюю неделю испытывает нагрузку раза в 4 больше, чем обычно. Это прям сильно, но все работает, она создана в соответствии с требованиями законодательства действующего, и мы в своей работе не допустили перерывов в работе сервисов наших республиканских, которые наше правительство пользуется. Что касается дальше вашего вопроса уже для людей больше. Да, госуслуги тоже подвергаются атакам. Тоже атакам подвергаются. Что касается людей и соцсетей. Как вы знаете, опять-таки, вот самые крупные социальные сети, которые иностранные, да? Инстаграм, Фейсбук, много. Они заблокировали российские средства массовой информации. Они в своих соцсетях, которые миллиардные аудитории, они однобоко, только со своей стороны информацию, против нашей страны. Соответственно, наша страна в соответствии с действующим законодательством подала протест. Почему закрываете наши СМИ, ведущие СМИ страны? Закрываем все. Тогда наш госорган федеральный, Роскомнадзор, в соответствии с своими положениями, регламентами, начинает противоборствовать этим иностранным соцплощадкам. Но, само собой, там нет жесткого прямо пресечения, закрывания. Существуют технологии, по которым замедляется скорость доступа. Это, скажем так, для соцсетей крупных это очень существенно, они на это обращают внимание. Вот начали ограничивать скорость. Люди, мы с вами граждане нашей страны, мы столкнулись с тем, что если открывать Инстаграм, Фейсбук, то очень медленно работает. Видео не подгружается. Именно. Это данность, это информационная война, в которой мы живем. Ничего с этим не поделать. Есть обходы, которыми пользуются. Долго я подхожу к вашему вопросу, но все же надо было, чтобы грамотно сложился. Есть сервисы, VPN-сервисы, которые это технические средства, программные средства, которые помогают скрывать геолокацию устройств, телефонов на вашем компьютере, а IP-адрес подменять, якобы вы из другой страны. Потому что, еще раз скажу, вот эти ограничения, которые накладываются, они с геометрией. То есть госорган вводит нормативку, скажем так, наши телеком-операторы, наши юрисдикции подчиняются госорганам, они начинают замедлять скорость конкретных ресурсов, которые мы называем. Соответственно, человек, если использует VPN-сервис, он подменяет свой IP-адрес, геолокацию свою подменяет, якобы он не из России.
заходит с другой стороны, и тогда, скажем так, вот эта блокировка, замедление скорости на него не действует. Ну, теоретически, да, теоретически все VPN-сервисы, если так смотреть, как, ну, скажем, как я смотрю, как айтишник, да, безопасник, они созданы для конфиденциальности человека в сети интернет, созданы для безопасности. Они несут в себе на самом деле хорошие вещи, но используются они, к сожалению, злоумышленниками. Ну, 10-20 лет назад это прямо первичный инструмент хакера, злоумышленника в сети. Сейчас это настолько распространено, что этим может пользоваться буквально любой. 2 кнопки нажал, вы защищенный в сети, трафик зашифровался, вы гуляете по интернету. Да, это популярно очень стало, но вместе с тем это и опасно. Если посмотреть новости, то мы видим, что сотнями миллионов учетные данные, персональные данные граждан утекают сегодня. Много тут мы говорили о фишинговых сайтах и все такое, но, скажем так, если вы все-таки приняли решение использовать такой сервис, вы должны понимать, что вы оператор, владельцу этого сервиса, вы полностью доверяете. И в какой-то момент он всей вашей информацией владеет, которую вы пропускаете. А вы входите, извините нас, в свой личный кабинет госуслуги, вы входите в свой личный электронную почту, вы в банке тоже. А там логин, пароль, и персональные данные, и данные учетные ваших платежных систем. Они постоянно могут наблюдать. И они могут наблюдать это, да, именно. Даже когда VPN не включен, да, этот сервис. Но вы нам телефон установили, если приложение, оно там сидит. Вы ему уже дали все права полностью. Может все украсть. Это как вирус, которому вы все разрешили, и он у вас сидит. Это очень опасно. И еще раз говорю, есть много новостей про... Это много лет длится. Эти утечки постоянно. А сейчас в условиях вот этих санкций, которые по отношению к нашей стране применены, тут и не только кибергруппировки, которые занимаются серьезными очень взломами, которые очень организованы, там, такая вот преступность кибер. Тут еще и даже официально заявляет, что военные занимаются взломами и информационными атаками. Само собой, в это время, и моя роль в этом мероприятии предостеречь от использования сервисов. Следите, смотрите за собой хорошо. Если вы используете сервисы, ну что сказать, я рекомендую российские использовать сервисы. Mail.ru, Яндекс, они прекрасные разработки имеют, очень удобные. Используйте их. А как определить российский и российский? Про VPN спрашивают? Немножко про них почитать. Ну вот я говорю, Mail.ru, Яндекс. Прогуглить, да? Да. Ну и потом, смотрите, что касается VPN-сервисов, еще расскажу, да? Они бывают бесплатные, бывают такие, скажем так, тепловые, дорогие, платные, доверенные. Бесплатные, да, там у них монетизация только через рекламу может, либо если они накопят большую базу данных, они ее продадут 10 раз деньги на это получат. Если платный, такой, с именем, который много лет работает, сервис, который предоставляет такие услуги, да, вроде бы ему доверять можно, но вы понимаете, какую юрисдикцию он работает. Если эта страна ввела санкции против нашей страны, то спецслужбы по одному запросу все получат. Ну а дальше мы имеем все, что имеем сейчас в этих новостях. Все эти ужасные звонки, которые сейчас появляются, с фотографиями. Поэтому телефоны там, Android, iOS, Ну, я сегодня видел новость, что Apple продажи в стране Apple Pay, вот это система оплаты открывается. И у них есть техническая возможность остановить работу телефона. Телефоны гражданам стоит использовать? Эти айфоны там, айпады, или желательно какие-то другие? Может быть, корейские переходить? То, что у вас есть, тем пользуетесь, честно говоря, я использую корейский. Операционная система это американская. Граждане могут столкнуться с тем, что там какие-то проблемы возникают? Они уже столкнулись. Есть такой совет, да, для пользователей Apple.
включить обновление. И якобы можно продолжать пользоваться. Включить обновление и продолжать пользоваться этими. Слышал этот совет. Я к нему не присоединюсь по двум причинам. Во-первых, я профессионально информационной безопасностью занимаюсь, и обычно обновления, они носят в себе обновление безопасности. С другой стороны, вот те новости, которые сейчас идут, они связаны с тем, что, опять-таки, юрисдикции США. США санкции ввели, спецслужбы США, МВД, там остальные разрабатывают вирус, впихивают его в это обновление и рассылают по всему миру. С геотегами России вычисляют и так далее. Из-за этого новости и рекомендации таких появились. Ну, производителю разве выгодно, да, как себя дискредитировать? А если производитель в юрисдикции находится в стране, что это? Ему закрываться? Да, а вирус они так могут сделать, но они такой рынок потеряют, и они все равно Алексей Алексеевич, а по поводу DOS-атак еще на сайты госорганов, на СМИ, как вы думаете, они в регионах тоже могут быть? Они по всем регионам, скажу, есть наши российские спецслужбы, ФСБ России, СТЕК России, они занимаются технической защитой информации, криптографической защитой информации, там есть система сертификации, система лицензирования, и есть организации, которые занимаются безопасностью постоянно. Вот я представитель одной из них, это наше государственное учреждение, которое в интересах правительства работает. Ну, скажем так, и коллеги из других регионов, мы профессиональным своим сообществом общаемся, постоянно везде идут взломы, размещение потом недобросовестно противоправной информации, фейсы так называемые, везде постоянно DDoS-атаки есть. Я вот в начале своего выступления сказал, что конкретно на наши республиканские ресурсы 4 раза повысились за последнюю неделю. Постоянно. Ваше учреждение дает гарантию о том, что государственные торги Республики Сахара будут идти так, как надо, потому что это очень сильно влияет на экономику не только России, но и государственные закупки, они же проходят через интернет, и здесь вопрос очень большой. Есть ли у нас проблемы? Что-то живем, увидим. Нет, интересный вопрос. Да, те ресурсы, о которых вы сказали, действительно мы не занимаемся. Именно как она выстраивается в стране, есть, скажем, вопрос закупки GoFood, федеральная система, есть региональная система. Да, у нас есть наш региональный центр закупок, через который все закупки проходят. Да, у него есть, они сильно автоматизированные, серьезные ребята. Да, они в центре обработки данных электронного правительства, которые мы защищаем. Данные ресурсы тоже шли атаки, и это не верю. Да, мы их защитим. Давайте на этом заканчивать. Так само поработали. Спасибо Общественной палате за техническую и прочую поддержку. Всем большое. Да, Иван. Да, Иван, пожалуйста. Игорь, там еще полярное ведение. Да. Я уважаемые коллеги, что я в этом совещании участвовал на расширенном заседании коллегии Минтранса, как заместитель председателя Общественной палаты и как член Общественного совета Минтранса. Но это совещание проводилось, значит, на базе города Мирба, выездное расширенное заседание. Там очень серьезные вопросы, которые касаются и сегодняшних известных событий, рассматривались, в том числе вопрос, значит, проведения капитальных ремонтов аэропортов, вопрос развития как раз Виктор Николаевич, малая авиация в целом республики, концепция утверждена на этом заседании. Вот, и, значит, ход строительства, и перспектива, и планы строительства, значит, дороги видим. Вот, и там как раз участвовал, не как раз, а, видимо, специально, это наш постоянный представитель в городе Москве, зампред правительства Андрей Сантелинович Федотов. И вот он как раз по сегодняшней тревожной ситуации, значит, нас информировал и поставил задачи, в том числе очень четко и очень озабоченно
он остановился на вопросах целевого использования финансовых средств. Ну, естественно, по дорожным делам, ну и кроме этого, бюджетные деньги, где в каких-то отраслях используются, значит, усилить работу целевого использования проведением, значит, контрольных работ. И здесь я что должен, Николай Дмитриевич, значит, отметить, Николай Дмитриевич, как раз он остановился на роли общественных движений, проведения контроля. То есть дорожное в том числе по безопасным, значит, дорогам нам надо будет подключаться. И в связи с этим я еще хотел бы остановиться. У нас в последнее время вот Александр Григорьевич правильно отметил, производство не очень в последнее время развитие, особенно в сельском хозяйстве. Мы как-то сильно об этом не заботимся. И вот в последнее время мы практикуем вот гранты по всем направлениям. Это в какой-то степени вот анализируя вот работу и действия вот этого движения, значит, грантов, приходишь к выводу, что мы сами искусственно обучаем молодежь от производства. Сегодня Иван Иванович, гранты, значит, они выделяются на халяву, значит, это бюджетные деньги, молодежь туда ударилась, и самое главное, значит, я о чем хотел говорить. Иван Иванович, мы заканчиваем уже. Времени у нас не осталось. Нет, в этом плане. Как исполняется, значит, как осваиваются эти деньги, этого нет у нас. Спасибо, мы выслушали ваши... Мы молодежь в школе. И следить этим, я несколько раз говорил там, но в этом плане с Минсельхозом особенности нас будут работать и по значит, другим направлениям, проведением общественного контроля. Это наша задача. Спасибо за ваши советы, Иван Иванович. У нас еще вот подключились два спикера, это полярные авиалинии и... Да, вот давайте Сергей Августович Сюнь. Сергей Августович, давайте вы в конце скажете, подытожите. А полярные авиалинии... Два слова. Да, давайте. Я думаю, участники слова у нас сегодня очень благоразумное влияние политической ситуации на экономику республики. Но мы вот действительно уже затронули эти вопросы. Конечно, в случае значительного характера вот этой мероприятия, что, конечно, Россия тоже будет, мы как бы говорим, что придется затягивать пояса. Вот. Ну, в этом я думаю, пострадали в основном опять-таки архитектуру. Вот. По тарифам, по ценообразованию, вот тут сказали, но, конечно же, то, что сказали комиссия по Минокурова, да? Это все надо, конечно, взять под контроль. И вот эти все вот агенты, правительственные агенты, они должны тоже занять активное участие. А то вот какое-то правило только на основании заявления. Вот это, конечно, тоже надо избегать и вот самому проявлять вот это тоже активно. И, конечно же, вот по тарифу. Вот сейчас вот ставится завод товаров, там, продовольствия, там, и так далее. И вот правильно Иван Иванович говорит, что вот контроль нужен за нефтепродукты. Сейчас вот тарифы происходят, и все это будет повлиять на повышение цен на продукты, на все на свете, на продовольствие и так далее. Вот по сельскому хозяйству тоже надо нам, как говорится, сейчас уделить большое внимание. Сейчас вот, например, начинается уже сезонное проведение работы. Вот, мы знаем, что сейчас по пожарам надеемся, как-то вот мы знаем результаты деятельности активной нашей руководственной президента нашей страны. Поэтому запуску, наверное, мы таким сложным отменить, запуском нашего нового. Поэтому сейчас вот наши сельхоз
Предприятия института работники должны заниматься подготовкой сельхозработных, то есть проводить содержание, умножение, Спасибо, Сергей Владимирович. Да, спасибо. Надо нам по всем отраслям усилить работу по всем отраслям экономики. Спасибо вам большое. Полярные авиалинии у нас остались. Вы слышите нас, да? От полярных авиалиний кто? Я являюсь директором по качеству, тоже национальной личной смотры, участие для того, что он находится сейчас в служебной командировке, поэтому оставляя в целом доклад в рамках данного совещания было поручено мне, я являюсь директором по качеству, зовут меня Николай. Нам доклад не нужен. Давайте коротко, постарайтесь, пожалуйста. На севера, на Арктику сможем летать или нет? Да, если будем летать, на чем будем летать? Можете сказать? То, что интересует граждан, Вы когда-то, помните, хотели же купить аналоги китайские, вот, XA60, по-моему, вот, такие прорабатываются вопросы? Ну что, уже отдельные говорят, конечно. Я бы хотел сказать сразу по китайским воздушным. Да-да. По китайским воздушным судам можно как бы не обращаться, этого воздушного суда не будет, из-за того, что оно не соответствует нормам безопасности, в соответствии с нормами, установленными на территории Российской Федерации. В отношении ситуации в целом по отрасли, ситуация сложная, крайне сложная. Нас это тоже коснулось, к сожалению. Мы получили соответствующее уведомление от контрагентов, которые находятся за рубежом, в части ограничения, возможного ограничения доступа к компонентам. Понятно, что у нас в меньшей степени это касается, из-за того, что мы эксплуатируем воздушный российской регистрации и российского производства. В целом у нас сейчас эксплуатируется 65 воздушных судов. Из них 90% это собственность полярной авиалинии, 10% это арендованные воздушные суда. Но нужно понимать, что арендованные воздушные суда у российских законодателей, за исключением одного воздушного судна, это Бомбардье Даш-8-300, в отношении которого заключен договор финансовой аренды с японской стороной, но пока мы рисков не видим в этом отношении. Мы выстраиваем проактивную работу, мы переговорах с Aircraft Industries, это держатель сертификата типа 410 ВТХ. К сожалению, там есть проблемы, я сразу хочу об этом сказать, но пока мы с этими рисками работаем. В части обеспечения транспортной доступности населения рисков мы не видим. Мы обладаем достаточным ресурсом, проводными емкостями для того, чтобы полностью выполнить производственную программу, которую мы заявляем несколько год. В отношении долгоиграющих планов, нужно более детально сейчас разбираться, для того, что мы вводим программу управления рисками. Серьезно относимся к этому вопросу и сейчас приняли ряд первичных действий, но мы считаем, что ситуация в отношении полярных явлений гораздо лучше, чем сейчас в компании Дубе. В целом у меня все. Спасибо большое, спасибо всем за разговор. Николай Дмитриевич, да, всем большое спасибо. Ну вот мы видели, что принимаются и меры, и все мы в курсе всех событий, поэтому я думаю, что мы вот эти все вопросы, все переживем, и дай Бог, что все будет у нас нормально, у нас сейчас сельское хозяйство должно возродиться, вот, ну, без айпадов и айфонов мы, наверное, проживем. Спасибо всем. Спасибо. Где-то лежал, а пыль с него.